Не беспокойтесь, ничего страшного не происходит. Это просто итальянцы празднуют Новый год. И здесь есть уникальная традиция – избавляться от старых вещей в канун Нового года. Так уж заведено у итальянцев, что они в самые последние минуты Старого года избавляются от всякого старья. И законно на столу видеть все, что попадется. Одежда, обувь, посуда и даже мир. В прошлое, в то же время, открывая себя для новых приключений и событий. Чем больше выписаешь вещей, считая, наконец, эту больше богатств принесет Новый год. Поэтому не рекомендуется подходить близко к спинам домов в новогоднюю ночь. А то глядишь, глядишь и шкаф не может встанет.